Приходят пациенты и говорят: болит тазобедренный сустав. Начинаем диагностировать симптомы, оказывается, что это совсем не сустав. Сегодня в видео разберем: первое, как самостоятельно диагностировать, болит ли у вас сустав либо мышцы. Второе, почему так происходит и почему в принципе так может быть, что сустав здоровый, а вокруг болят мышцы. Третий пункт, какое одно упражнение будет максимально эффективно держать в тонусе, укреплять мышцы тазобедренного сустава, чтобы максимально долго сохранить вашу подвижность и ваш комфорт. Делаем вместе упражнения для снятия боли и укрепления мышц. Возвращаем телу здоровье, энергию, молодость. И первое, что хочу вас попросить сделать, это прямо сейчас приложите руку либо пальцы к тому месту, где у вас болит, и вы уверены, что это боль тазобедренного сустава. Почему это важно? Чтобы прямо сейчас вы правильно диагностировали место боли и для себя сразу поняли, все-таки это тазобедренный сустав или нет. Потому что когда болит тазобедренный сустав, действительно можно сказать: но это уже повреждение сустава, я уже мало что могу здесь сделать, и соответственно буду потихоньку привыкать к тому, что буду хромать и меньше ходить. Но если это мышечная боль, тогда нужно максимально начинать заниматься вашими мышцами. Это сохранит ваш тазобедренный сустав, потому что если у вас сейчас уже есть такая проблема, то мышцы свою роль выполняют недостаточно, и больше нагрузки перекладывается именно на сустав. Если сейчас эти симптомы проигнорировать, со временем действительно начнет болеть ваш тазобедренный сустав, и вы почувствуете симптомы. Итак, где сейчас ваш палец? Если вы прикладываете руку в этом месте и говорите: болит вот здесь, чувствую, глубоко болит, я вас поздравляю, это не боль тазобедренного сустава. Если вы говорите: у меня глубоко болит под ягодица с этой стороны, либо вверху от поясницы, но я боль чувствую глубоко, я вас также поздравляю, это тоже боль не тазобедренного сустава, и с ней можно работать, от нее можно избавиться. И если вы говорите: болит вот здесь, передняя часть ноги, прямо вниз, я вас также поздравляю, это не тазобедренная боль. Когда у вас пострадал тазобедренный сустав, коксартроз второй степени, либо уже артроз дальше прогрессирует, вы будете чувствовать боль с внутренней паховой части. Здесь. Это вот здесь будет боль, вы ее будете чувствовать. Если у вас болит здесь, тогда вам нужно обратиться к специалисту, сделать МРТ, снимок, понять причину боли и, соответственно, начинать лечение. Если у вас болит все здесь вокруг, 99%, что это мышечная боль, вам сейчас очень важно начать заниматься здоровьем ваших мышц, потому что со временем действительно эти мышцы свою нагрузку перекладут на тазобедренный сустав и начнет страдать он. Многие из вас могут задаться действительно правильным вопросом: а как так получается, что тазобедренный сустав целый, а мышцы вокруг болят? Ведь они болят, потому что защищают его. На самом деле нет, давайте разбираться. Во-первых, мышечная масса ваших ног и ягодиц – это 80% мышечной массы всего организма. И, соответственно, они принимают 80% всех нагрузок, которые вы испытываете на протяжении вашей жизни. И поэтому причины, по которым могут быть боли в этих областях, которые я вам указал, это, давайте разберем хотя бы несколько самых главных. Первое – это перенапряжение мышц при длительной ходьбе, стоянии, подъема по лестнице. Соответственно, вы много напрягаете эти мышцы и недостаточно они отдыхают. Второе – мышечный дисбаланс. Одни мышцы перенапряжены, другие слабы. Те мышцы, которые перенапряжены, они перекладывают нагрузку на более слабые мышцы и начинаются мышечные боли. Третья причина из-за боли в этой области – это плохая осанка и положение таза. Если таз перекошен, мышцы работают несимметрично. Вы сидите в скрюченной позе, например, на диване, когда смотрите телевизор, в неправильной позе спите, неправильно сидите на стуле, либо в целом сидячий образ жизни – это очень распространенная причина болей в районе тазобедренного сустава. Следующая стадия – коксартроз. Это первая стадия уже артроза сустава. Сустав воспален, но еще не разрушается. Мышцы напрягаются рефлекторно, чтобы его защитить. И как причина, соответственно, мышцы спазмированы,
и мы чувствуем эту боль. И, наверное, последняя из основных причин боли вокруг тазобедренного сустава это будут проблемы с поясницей, это протрузии, грыжи, какие-то травмы или просто неукрепленные мышцы поясницы. А теперь давайте разберемся, как же убрать это воспаление, как убрать эту боль для того, чтобы она не перешла на тазобедренный сустав, и мы сами нашим бездействием, нашим безразличием либо ленью не стали причиной разрушения нашего тазобедренного сустава. И теперь мы плавно с вами переходим к тому одному упражнению, которое способно компенсировать все эти причины боли, о которых мы говорили выше. Это перенапряжение мышц, мышечный дисбаланс, плохая осанка, сидячий образ жизни, синдром грушевидной мышцы, коксартроз, проблемы с поясничным отделом. Это упражнение я сейчас буду делать вместе с вами. И важный момент. У этого упражнения есть цель. Задача его не просто сделал и забыл. Нет. Ваша задача научиться делать это упражнение 50 раз за один подход. Почему это важно? Потому что когда вы дойдете до уровня 50 раз за один подход, значит ваши мышцы имеют ту силу, чтобы выполнять все функции вашего организма и не перебрасывать нагрузку на тазобедренный сустав. Сразу скажу, упражнение не очень простое, особенно для моих подписчиков, для людей, которые старше 60 лет. Тем не менее, каждый день вы можете включать это видео, вместе со мной делать это упражнение. Я буду постоянно делать его вместе с вами и рассказывать технику. Давайте начнем. Мы становимся на четвереньки и по очереди начинаем вытягивать вперед руку и противоположную ногу в обратную сторону. Прямо сейчас встаньте на колени и сделайте это упражнение вместе со мной. Давайте 10 раз и почувствуйте, где вы чувствуете дискомфорт. 4. Давайте прямо сейчас выполним. От того, что вы будете смотреть десятки видео на YouTube с тем, какие упражнения нужно делать, и ничего не будете делать, ничего в вашей жизни, в вашем здоровье не поменяется. Прямо сейчас я расскажу разные уровни этого упражнения и как правильно его делать. Выполнили? Есть люди, я уверен, среди моих подписчиков, которые не могут встать на колени, потому что больно. Для этих людей найдите вот такой пуфик, любое место, как невысокий стул, так, чтобы вы могли на него лечь, и при этом колени еле-еле касались пола, либо вообще не касались. Делаем то же самое. Ложимся, руки вперед, ногу назад, руку вперед. Важно, чтобы работали и сгибатели, и разгибатели. И очень важно, чтобы мы напрягали спину и верхнюю часть, и поясницу, и ягодичные мышцы, и чтобы наши ноги сгибались, становились на пол. Теперь поехали по технике. Что очень важно понимать? Очень важно понимать следующее. Когда мы тянем руку вперед, мы тянем ее не вверх, прогибаем, мы ее тянем максимально вперед. Для чего это нужно? Потому что нам важно исправлять перекосы нашей осанки, нам нужно укреплять нашу спину. Когда мы тянем руку, тянем ее максимально вперед, может быть чуть вверх, но не прогибаемся здесь. Но когда мы вытягиваем назад ногу мы тянем максимально вверх. Поначалу действительно может быть очень тяжело вам поднимать вверх. Если у вас сидячий образ жизни, тогда начинаем с простого. Тянем по чуть-чуть. Давайте еще раз, 10 раз делаем. По чуть-чуть. Ногу приподнимаем. И с каждым следующим днем мы будем ее поднимать выше и выше. Упражнение достаточно простое, но если начинать не с больших нагрузок, сделали 10 раз, 5 раз, потом через несколько часов сделали еще 5 раз. Поднимаем ногу невысоко, хотя бы так, но итоговая нагрузка, поднимать ногу максимально высоко, вы должны почувствовать нагрузку прямо здесь, мышца может спазмироваться в этом месте и поясница. Самое главное, чтобы у вас начала укрепляться поясница в этом месте. Работают почти все сгибатели и разгибатели нашего тазобедренного сустава и при этом укрепляется. Уже через неделю выполнения этого упражнения на постоянной основе вы почувствуете, ух ты, а действительно вокруг тазобедренного сустава болит меньше. Давайте честно признаемся, где-то 20, может быть 30 лет неправильной осанки, перенагрузок,
привели к той причине, которая у вас есть сегодня. И ну давайте честно, хотя бы уделим на решение этой причины хотя бы 1 месяц. Я не говорю, не обещаю там неделя, 10 дней. Хотя бы 1 месяц каждый день выполнять какое-то одно упражнение, постоянно увеличивая нагрузку, и честно через месяц себе признаться, стало лучше или нет. Но вы удивитесь, уже через неделю станет значительно лучше, а еще через месяц вы поймете, ух ты, давайте делать дальше. Занимает очень мало времени. Прямо сейчас я делаю это упражнение вместе с вами. Просто включайте это видео на будущее, перематывайте на этот момент. Делаем вместе его 50 раз. Я буду делать его правильно. Вы можете делать его на пуфике. Можете делать это упражнение, например, сделали 5 раз, пока я делаю, отдохнули минутку, продолжаете делать со мной. И наша задача с вами через 2 недели, может быть через месяц, чтобы вы вместе со мной выполнили это упражнение от первого до последнего его раза, и чтобы у вас все получилось. Делаем? Поехали. Становимся и тянемся. Когда вытянули руку вперед, ногу назад, фиксируемся в этой точке хотя бы на секунду, чтобы мышцы действительно почувствовали нагрузку. 4, 5, 6. Руку тянем вперед, ногу максимально вверх. 7, 8, 9, 10, 11. Я вам не просто так предлагаю это упражнение. Я сам это упражнение делаю сегодня каждый день. 15. И для тех людей, которые скажут, но это невозможно, вы очень спортивный человек, вы просто начните. Начните делать это упражнение по чуть-чуть. 21. 23. 'Делаем вместе. Я даже попробую сюда какую-то музыку вам поставить. 29. 30. 32. 33. 34. 35. Еще всего 15 раз. Осталось не так-то много. Следом за этим видео я, наверное, запишу следующее видео с более простыми упражнениями. Поэтому подписывайтесь на канал, и я думаю, уже через 3-4 дня следом за этим видео выйдет вторая часть про боль вокруг тазобедренного сустава, и вы сможете выполнять те упражнения следом за этим. Начинайте с этого, укрепляйте максимально, а потом переходите на тот комплекс упражнений, потому что в том комплексе мы задействуем абсолютно все мышцы вокруг тазобедренного сустава, чтобы боль больше не возвращалась, чтобы вы ходили до 100 лет и не думали об этом. Будьте здоровы, до встречи на следующей тренировке.